Жители поселка Победа встретились с главой города и представителями ЖКХ. Во время беседы обсудили изменения в инфраструктуре одного из отдаленных микрорайонов Пензы. В частности, капитальный ремонт дороги, соединяющей поселок с трассой М5 и центром. Люди этой реконструкции ждали много лет. И, наконец, на участке, который был полностью разбит, идут работы. Темпы и качество оценил Павел Морозов. В поселке Победа еще не праздник, но уже есть чему радоваться. Реконструкция старой ухабистой дороги все больше близится к завершению. Наша больница находится в Согласии. Это нам 40 минут, час мы добираемся. Это будем раньше уже на 20 минут приезжать хотим. Новую полосу асфальта называют здесь дорогой жизни. В негодность трасса пришла уже 10 лет назад. И вот, наконец, по программе безопасной качественной дороги нашли средства, чтобы восстановить покрытие. Стоимость 2 километров дороги около 9 миллионов рублей. По современным меркам это немного. Сэкономить удалось за счет новых технологий, так называемого холодного ресайклинга, при котором в качестве подушки используется измельченный старый асфальт с добавлением бетона. То есть, если мы делаем новую дорогу, мы должны выбрать грунт, должны насыпать туда слой песка. Его, значит, слой щебня. Да, потом слой щебня, и мы еще опять проехать, и потом только сверху асфальт. А точнее под асфальтом выравниваешь слой, потом еще асфальт. А здесь получается, то есть одним действием восстанавливается и подушка, и потом уже спокойно укладываем на асфальт. Тем более мы видим, что здесь, по сути, получается бетон. Опыт подобного восстановления дорог в Пензе уже есть. За год эксплуатации можно понять, как ведет себя покрытие. Этот метод используют для дорог с небольшой нагрузкой. Эта технология была использована при реконструкции, вернее, при ремонте дороги на Ленинский лесхоз в прошлом году. И сейчас она выполнена именно здесь. Мы увидели, что качество этой дороги хорошее, оно действительно надежное. В течение многих лет мы думаем, что мы не будем вспоминать о том, что там нужно ее ремонтировать. 10 лет мы ее ждали, мы очень рады, очень рады. Ну, конечно, мы понимаем, что наш отдаленный поселок и дорогу нам делают, но делают узенькую. Мы рассчитывали пошире, но за это огромное спасибо. Если, как нам строители обещают, что ее щебенкой подсыпят, что она все-таки будет разъезд туда-сюда, мы очень благодарны. Пожелания обещали учесть. А еще жителям Победы сообщили, что кроме дороги займутся освещением. Поставят 60 световых опор. Территория должна соответствовать. Поселок уже несколько лет является частью областного центра. Павел Морозов, Анатолий Вольников. Вести, Пенза.